Здравствуйте, мои дорогие ребята! Наша всемирная картинная галерея открывает перед вами свои новые сокровища. Сегодня я, тетушка Сова, расскажу о необычном художнике, который рисовал музыку. Это известный американский живописец Джеймс Макнейл Уислер. Он родился в США в городе Лоуэлл в 1834 году. Большинство своих работ художник создавал как музыкальное произведение. В этом и был один из его секретов. Поэтому удивительно что наша сегодняшняя сказка будет о музыке. В городе Лондоне в одной богатой семье жила-была девочка. Звали ее Сесиль. Она была взросленькой и уже училась. Правда, не в школе. Учителя приходили к ней домой. Занятия начинались рано утром. Рисование, чтение, французский язык. Но больше всего Сосиль нравилось пение и еще фортепиано. Наверное, от того, что эти уроки вела добрая мисс Ревери, все у нее напоминало забавную игру. И самое интересное всегда было в конце урока. Вот и сейчас учительница играла мелодию, Сосиль должна была угадать, кого она изображает. Это важная леди в черном платье, черных перчатках, на плечах дорогие меха, пушистые, пушистые. Должно быть, она собирается куда-нибудь в гости. А это легкая, как лучик девушка-танцовщица, прыгает на скакалочке. Под каждую мелодию можно кого-нибудь подобрать, улыбалась Сесиль. Конечно, есть мелодии, которые будут в людях настроение. И у каждой из них словно бы свое платье. Кому оно в пору того и мелодии. А ну-ка угадай эту. «Наверное, это какая-то красивая восточная принцесса», — подумав, сказала девочка. Замечательно, но есть мелодии волшебные из тех, что будет в человеке. Мечту. А вы умеете такие играть? Попробую, ответила учительница, и заиграла такую красивую, такую плавную, золотистую мелодию, что сосель прикрыла глаза и некоторое время буквально плыла на волнах музыки. Это похоже на море, в котором живет солнышко. Улыбаясь, произнесла Сесиль. Ты мечтаешь о море? Не совсем смутилась девочка. Я вообще-то мечтаю, чтобы дядя Томас, мамин брат, разрешил мне хоть раз подняться на корабль. Только он смеется надо мной и говорит, что девчонкам на корабле делать нечего. Ничего. Может, когда-нибудь ты правда поплывешь на корабле и увидишь свое солнечное море? Девочка серьезно посмотрела на учительницу. Вы в самом деле так думаете. Мисс Ревери, пожала, плечами. Я просто желаю тебе этого искренне от всего. Сердца. Урок закончился, учительница уже уходила, а Сесиль все не могла забыть той мелодии. Она взяла альбом с нотами в надежде найти знакомые звуки. Но мисс Ревери только улыбнулась. Ее там нет, Сесиль, не ищи. Это мелодия твоей мечты. Ее нет ни в одном альбоме. Но как же вы тогда ее играли? Просто угадала. Все будет хорошо. Вот увидишь. Со времени того разговора прошло несколько лет. Силь выросла, расцвела и стала прекрасной девушкой. Но она помнила слова доброй учительницы и ту золотистую мелодию. Ведь они коснулись самого главного в жизни ее мечты, которая все еще казалась далекой и несбыточной. Единственным утешением для бедной девушки были короткие прогулки по набережной реки Темзы под строгим присмотром мамы или тети. Конечно, Темза была очень красивой, особенно вечерами, когда загорались огни. На Рождество Сесиль даже загадала желание. Успела шепнуть его, пока падала праздничная ракета. теперь это все должно непременно сбыться. И вот однажды, возвращаясь домой, девушка заметила, что в их доме, в парадной зале горит свет. Должно быть опять приехала какая-то важная особа с очередным ужасно знатным и ужасно скучным женихом. Но на улице было чудо, как хорошо. Девушка задержалась на крыльце, и тут ей снова вспомнилась золотистая мелодия. На душе сразу посветлело, и сердце радостно забилось в добром предчувствии. Когда Сесиль вошла в гостиную, ее дожидалась какая-то незнакомая дама. Я муса», – представилась она, и девушка уловила знакомые нотки в ее голосе. Я хотела бы заказать бальное платье. У меня завтра балы, мне надо удивить гостей. Ну, мисс, я не шью платье, возразила Сесиль. «Как? Мне посоветовала обратиться к вам, мисс Ревери. Неужели у вас не найдется хорошего музыкального платья?» Музыкального? Конечно, музыкального. Я муза и другого не ношу. Сесиль улыбнулась. Голос гости очень напоминал голос учительницы. Она подошла к фортепиано и заграла одну восточную мелодию, которую выучила совсем недавно. И вдруг гостья преобразила. Кружились и замерли в воздушном жесте легкие узорчатые шелка. Над головой распустил веселый оранжевый лучи бумажный зонтик. «Прекрасно! Я забираю это для солнечного бала. Он будет днем», — сказала муза. «Но что я одену вечером? Может, вам подойдет ноктюрн?» И пальчики соси снова запорхали над клавишами. Платье дамы засеребрилось, запенилось и стало белоснежным, атласным, кружевным, с тонким розовым отливом. «Спасибо, спасибо тебе!» — Сесиль воскликнула муза и, чуть улыбнувшись, добавила ты не забыла мои уроки. И насколько я знаю, мечта твоя осталась прежней. Так пусть же она сбудется. С этими словами гости куда-то исчезла, словно бы ее не было. Только Ноктюрн все еще звучал, хотя изумленная Сесиль перестала играть. А чудеса продолжались. В тот же вечер мама сообщила ей, что пришло письмо от дяди Томаса он приглашает Сесиль в путешествие по настоящему морю. Счастливая Сесиль уснула только под утро. Всю ночь она думала о предстоящем путешествии, о море, о корабле и, конечно, о музыке. А утром я действительно ждал корабль. Тот самый, на который она так хотела взойти в детстве. Сам дядюшка Томас проводил ее на борт. Правда, река Темза почти вся была покрыта льдом. А они поплыли. Лед скоро кончился. Рядом по изумрудной глади скользили величавые парусники. Было очень красиво. Только небо немного хмурилось. И тогда Сесиль стала напевать свою золотистую мелодию. И вдруг все вокруг стало меняться. Небо прояснилось, и Сесиль увидела залив, весь наполненный солнечным светом, совсем как в ее мечте. Наша история, ребята, появилась благодаря музыке, красок замечательного художника Джеймса Уистлера. У каждой его картины есть своя мелодия. А вы, ребята, любите музыку? Прекрасно! У вас, наверное, тоже есть любимые мелодии. Попробуйте их нарисовать. Кто знает, может быть, и вы увидите свою мечту. Всего вам доброго, ребята! До новых встреч во всемирной картинной галерее!